Коллеги, здрасте. Меня зовут Илья Кирия, я профессор Высшей школы экономики, кто не знает. И я вам представляю Франсуазу Пакансегui, которая профессор в Институте политических наук в городе Лионе во Франции. Это второй город по величине во Франции. Это одна из там входящих в десятку крупных политических школ. Но Франсуаза, несмотря на то, что она работает в школе политических наук, она, в общем-то, работает в рамках лаборатории, которая занимается медиа. И, собственно, занимается она ничем иным, как изучением использования медиа, и не просто медиа, а в том числе технических артефактов, связанных с медиа, технологии коммуникации и так далее. И, собственно, вот об этом мы сегодня и поговорим. Alors, avant les théories de la sociologie des usages, le processus de création de nouvelles technologies était pensé comme linéaire. И, в общем-то, первые теории, еще, которые развивались до, так сказать, безусловно, направления использования медиа, это теории инноваций. Да? И, в общем, первые теории инноваций представляли процесс разработки как абсолютно линейный. И мы, кстати, до сих пор этот линейный процесс, можем это уже от себя добавлять, я всегда так делаю, соответственно, линейный процесс предполагает, что вы его хорошо можете найти в любом учебнике по инновационному менеджменту. Если открыть любой учебник по менеджменту инноваций, там всегда будет вот этот линейный процесс. En général, on considère qu'il y a 5 étapes. D'abord, un ingénieur qui se lève un matin en se disant j'ai trouvé, je vais inventer une nouvelle technologie ou un nouveau programme informatique. И да, то есть, грубо говоря, это 5 этапов. На первом этапе у нас есть инженер, или изобретатель, который утром просыпается, его осеняет идея, он придумал нечто гениальное. Et les ingénieurs de France Télécom ont eu beaucoup d'idées comme ça dans les années 80. И инженеры France Telecom имели огромное количество идей в 80-х годах таким образом. Juste un exemple, ils avaient inventé un Minitel spécial pour les journalistes. Ну, например, у них была прекрасная идея, они придумали специальный Minitel для журналистов. То есть специальный, так сказать, терминал, который нужен только журналистам. C'était l'ancêtre de l'ordinateur portable, mais évidemment, il était trop lourd, trop encombrant, ça n'a pas marché. И это был, в общем, в некотором роде такой предвестник появления потом уже носимых портативных устройств. Да? Он предполагался, что это будет Minitel, который можно будет носить с собой. Но он был настолько громоздкий, тяжелый и неудобный, что журналисты, конечно, им не стали пользоваться. Quand l'entreprise est convaincue que c'est une bonne idée, on fait des études qui permettent de savoir s'il y a un marché et ensuite on fait des prototypes, des plans, des prototypes. Когда, собственно говоря, компания, которая коммерциализирует соответствующий объект, проводит соответствующие исследования, изыскания и планы и убеждается в том, что это хорошая идея, то она конструирует в том или ином виде прототип или бета-версию, как мы ее называем, того или иного устройства. On fait quelques tests, parfois avec des utilisateurs, mais surtout des tests techniques pour savoir si ça marche ou si ça marche pas. И там производится определенное количество тестов на, так сказать, людях, то есть люди используются как подопытные кролики для того, чтобы на них потестировать ту или иную технологию, да, для того, чтобы посмотреть, работает или не работает. Да, и, собственно, бета-версия в софтвере, да, в софтверной индустрии выполняет именно эту роль. Да, роль, собственно, да, отвечающая на вопрос, да, как будут использовать и какие там возникают сложности и, собственно. Ensuite, il va y avoir une phase de démonstration où on va montrer ce futur appareil. Et cette phase existe toujours aujourd'hui. Quand, par exemple, Nintendo nous dit que tel jour à minuit, telle console d'un nouveau modèle va être en vente, c'est la phase de démonstration. Четвертое – это демонстрация объекта. Это когда компания, наконец, сконструировав окончательный артефакт, выводит его на рынок. Это обычно время, когда там какая-нибудь Nintendo заявляет о том, что вот в такой-то день, в полночь будет представлена новая консоль игровая, да, приставка, так сказать, и
значит, там полчища Nintendo, значит, адептов слетаются в магазины, чтобы, значит, или выстраиваются в очереди к Apple Store, потому что выходит новый iPhone, и так далее. Et quand nous avons tous très envie de cette nouvelle technologie qu'on a présentée comme nouvelle, révolutionnaire et qui va être disponible, alors l'entreprise la diffuse et la commercialise. И дальше, да, когда, собственно, у нас уже у всех появляется потребность, желание эту самую прекрасную штуку приобрести, вот в этот момент компания выводит ее окончательно на рынок, развивает дилерские сети, она поступает в магазины, компания начинает запускать агрессивную рекламную, так сказать, кампанию для того, чтобы это все выводить на рынок, продавать. То есть фаза коммерциализации или распространения. Donc avec ce schéma linéaire, l'usager est à la fin et il attend d'aller acheter le nouvel appareil pour développer des usages. И в этом смысле, вот в этой схеме обычный пользователь абсолютно пассивен, он ждет, пока компания предложит ему готовое, так сказать, в самом конце уже решение, тестированный прототип, да, так сказать, окончательный. C'est une vision de technicien, de techniciste, d'ingénieur. Это такой технологический взгляд на вещи, который свойственен многим инженерам, технологам там, и так далее. En même temps, vous savez déjà que ça ne se passe pas vraiment comme ça. В то же время вы знаете, что в реальности оно, не совсем так выглядит. Je ne sais pas si vous vous souvenez le jour où vous avez eu votre premier téléphone mobile. Я не знаю, помните ли вы тот день, когда у вас впервые появился мобильный телефон. Mais vous n'avez pas attendu ce jour-là pour développer des usages du téléphone. Vous aviez emprunté celui des parents, emprunté celui des copains, emprunté celui du grand frère ou de la grande sœur, et vous aviez déjà utilisé ce genre de téléphone. То есть и совершенно точно в тот момент, когда вы получили этот телефон, вы не начали им пользоваться, вы начали им пользоваться значительно раньше, вы начали разрабатывать для себя способы его использования гораздо раньше, когда вы смотрели на то, как это делают друзья, брали телефон у родителей или у сестры, или у брата, да, смотрели на то, как он им пользуется, крутили в руках, и так далее. En plus de cela, vous aviez déjà développé des représentations sur ce que vous feriez quand vous auriez un téléphone mobile. В дополнение к этому у вас в голове были определенные фантазии относительно того, как вы будете использовать этот мобильный телефон, когда он у вас появится. Les raisons peuvent être variées. Je veux un téléphone mobile parce que tous mes copains en ont. Je veux un téléphone mobile pour que tu viennes me chercher à la gare quand j'arrive. Je veux un téléphone mobile pour lire mes messages électroniques. Mais avant d'avoir l'objet, on a déjà imaginé ce à quoi on va s'en servir. Et ça, ce sont nos représentations, le niveau des pratiques. Мы хотим иметь мобильный телефон, потому что у нас уже у друзей они все есть, и мы хотим его приобрести, да, чтобы не выглядеть, да, так сказать, не выделяться среди них. Или наоборот, чтобы выделиться. Мы приобретаем мобильный телефон, чтобы, значит, мы могли позвонить мужу, когда он встречает нас на вокзале. Или мы приобретаем мобильный телефон, чтобы пользоваться своим, так сказать, своей электронной почтой, и так далее. То есть у нас есть всегда еще задолго до появления технического объекта представление о том, зачем он нам нужен. Donc on ne peut vraiment plus raisonner avec un schéma linéaire où l'usage arriverait en numéro 6. И невозможно, следовательно, невозможно мыслить сейчас вот схему распространения технических инноваций, да, в которой использование возникает на 6-м месте после, так сказать, того, как сам объект уже изобретен. Pour essayer d'analyser cela, la sociologie des usages va considérer que l'usager n'est pas final, mais actif. И исходя из этого, да, социология пользования, в общем-то, исходила из идеи, что, во-первых, пользователь активен, а во-вторых, он не находится на последней стадии, он как-то вовлечен в процесс в том или ином виде.
C'est pour ça que maintenant on parle d'usagers et non plus de clients ou de consommateurs. Именно поэтому сейчас не используется понятие потребитель в этой сфере, или его используют все меньше и меньше, а гораздо больше и чаще используется понятие пользователь, потому что предполагается, что он активен. Être un usager actif, ça veut dire que les usages de l'usager vont permettre de structurer l'offre industrielle. То есть предполагается, что использование или способы использования того или иного технического объекта позволяют структурировать рыночные отношения, рыночное предложение. То есть то, что мы хотим видеть в этом телефоне, или то, как мы его используем, постепенно воплощается в все более новых и новых моделях, которые адаптируются под наше использование. Да? То есть мы, je vais prendre un exemple de selfie, peut-être, avec la caméra. Ah, okay. Voilà. Donc la sociologie des usages propose d'oublier ce schéma linéaire et d'utiliser ce schéma tourbillonnaire. И поэтому социология пользования предполагает рассуждать вот в этой парадигме турбионов, то есть вихревой системе, отнюдь не системе линейной. Nous avons une première version, par exemple l'iPhone 4. В этой модели мы имеем вот в самом начале вихря первую модель, там какой-нибудь iPhone 4, например. Ou Windows 6. Или Windows 6. PSP 2, 3, 4. PlayStation 2, 3, 4. Celle que vous voulez. Donc, elle est commercialisée, des gens l'achètent, s'en servent et produisent des usages. La boucle, c'est la façon de prendre les choses pour nous, de nous approprier la technologie. То есть он выходит на рынок, и мы начинаем его активно приобретать, этот самый iPhone. И вот эта самая вот завитушка, это, или сам вихрь, это период, в котором мы так или иначе начинаем придумывать для него те или иные виды использования. Да? То есть пользоваться им для тех или иных нужд. Là, nous allons développer des usages. Donc, avec ce que la technique et les services associés proposent, il y a des choses que nous allons faire et d'autres qui ne nous intéresseront pas. И здесь мы увидим набор некоторых видов использования, которые нас заинтересуют, а ряд мы их отвергнем, они нам будут неинтересны, мы им не будем пользоваться. Alors, je vais prendre l'exemple de la Xbox 360, une console de jeux vidéo. Я возьму в качестве пример Xbox 360, да, так сказать, игровую консоль. Les consoles de jeux antérieures ne savaient pas se connecter à Internet. Предыдущие консоли не имели возможности соединяться с интернетом. Donc les joueurs étaient très contents de jouer, mais très déçus de ne pas pouvoir. Ils pouvaient jouer en ligne, mais ne pas pouvoir se connecter à Internet comme on se connecte depuis un ordinateur, pour des sites web, etc. И в этом смысле, да, пользователь в предыдущих консолях, он мог играть, он даже мог играть онлайн с другими пользователями, но он не имел возможности подключиться к интернету и использовать интернет для закачки нового софтвера там, и так далее. Donc, il leur manquait ce type de connexion à Internet. Et dans tous les forums que Sony a mis en place pour avoir des avis d'utilisateurs, les utilisateurs ont dit on aimerait pouvoir se connecter à Internet normalement. И во всех форумах, которые Sony запустила для поддержки этого продукта, да, пользователи высказывали эту точку зрения, что им нужно на самом деле иметь возможность через эту консоль ходить просто в интернет, да, не для игровых нужд. Donc, d'autres consoles, la Xbox 360 connectée, d'autres consoles sont sorties avec en plus ce type de connexion. И 360 и все последующие версии, да, имели уже эту функцию выхода в интернет. Mais on garde l'idée que les joueurs de jeux vidéo ont envie de partager beaucoup de choses en ligne. Но при этом появляется идея о том, что, так сказать, пользователи хотят делиться друг с другом своими достижениями геймерскими,
да, то есть как-то размещать социальный обмен между пользователями, для того, чтобы они могли друг другу, так сказать, передавать информацию о том, куда они зашли, как они там прошли, уровень или еще что-то. Et donc, entre autres, de se parler pendant qu'ils jouent, comme s'ils se parlaient au téléphone. И иметь возможность друг с другом разговаривать во время игры. Cette fonctionnalité existe sur des consoles maintenant de manière quasi générale. И сегодня почти во всех видах игровых консолей этот вид использования применяется. Да. Mais les joueurs de jeux vidéo, et ça se passe ici, en profitent aussi pour se parler sans jouer, comme ils se parleraient au téléphone, mais gratuitement. Но при этом возникает некая часть пользователей, которые просто хотят при помощи этой самой приставки разговаривать друг с другом, причем бесплатно. Donc ils se connectent à la plateforme de jeu, mais ils ne jouent pas, ils se parlent. И они соединяются на платформе игры друг с другом отнюдь не для того, чтобы поиграть, а для того, чтобы бесплатно поговорить друг с другом. Et ça, c'est un détournement d'usage. И это вот, собственно, и есть искажение использования. Chaque fois qu'une technologie se développe, il y a des choses qui sont amplifiées et des choses qui sont recyclées, des services, des fonctionnalités qui sont recyclées. И каждый раз, когда возникает технология, возникают какие-то новые виды использования, которые принимаются, а часть этих видов использования перерабатываются, используются по-новому и потом воплощаются в совершенно других устройствах. Je vais prendre un dernier exemple avec la photographie. Я приведу последний пример, который вам всем должен быть знаком. Это пример с фотографией. Le premier téléphone mobile que j'ai eu n'avait aucune caméra. Первый телефон, который у меня был, не имел никакой камеры. Donc, dans les usages, les utilisateurs, sur les forums des industriels, regrettaient d'avoir à la fois le téléphone et l'appareil photo. Ça faisait beaucoup d'équipements. И, безусловно, многие пользователи, это активно высказывалось на форумах, что, вы знаете, вот у нас там, так сказать, мобильный телефон классное, замечательное устройство, но, конечно, очень неудобно носить одновременно и мобильный телефон, и фотоаппарат там вместе и так далее. Et les premiers appareils photo numériques, il y a 15 ans, valaient des fortunes. Personne ne pouvait les acheter. Тогда как первые цифровые фотоаппараты стоили вообще гигантских денег, никто не мог их себе позволить и так далее. Donc, des constructeurs ont eu l'idée de mettre une caméra dans le téléphone, uniquement pour faire des photos d'abord. И поэтому первые, собственно говоря, инженеры разработки, так сказать, предполагали, что в телефоны будет встраиваться какая-то простая цифровая камера, которая позволит, так сказать, это делать, просто фотографировать. Aujourd'hui, avec le téléphone, nous faisons beaucoup de photos, nous faisons beaucoup de films, et la pratique de la photo, de nouveau, se développe de manière énorme, comme dans les années 1960. Сегодня мы наблюдаем, как люди активно используют функцию фото- и видеосъемки на телефоны, массово, так сказать, да, и сопоставимо с бумом любительской фотографии там, в 60-х годах. Donc, de plus en plus, les téléphones permettent de faire des gros films parce qu'on peut rajouter une carte mémoire et font des films et des photos de meilleure qualité. Donc le téléphone s'améliore. То есть телефон постоянно совершенствуется, он позволяет все лучше и лучше снимать видео, все более качественно его делать, снимать длинные видео, потому что можно добавить карту памяти больше, да, и, соответственно, так сказать, вот эта вот индустриальная революция продолжается, растет качество камер, так сказать, и матрица, разрешение матрицы, съемки там, ну и так далее. Et les industriels ont compris que nous aimions faire des photos. Donc, ils développent aussi des appareils réflexes qui sont à des prix très raisonnables et qui font des photos de très bonne qualité et qui sont connectés pour partager et pour télécharger les photos. Но при этом, поскольку компании, которые производят все это, видят, что мы любим делать фотографии для того, чтобы делиться ими друг с другом, они начинают изобретать цифровые фотоаппараты, достаточно недорогие, да, которые подключены к интернету,
то есть которые позволяют просто с самих аппаратов делиться этими фотографиями. Donc pour conclure, on pourrait dire que plus il y aura sur le marché d'appareils qui permettent de faire des photos et d'être connectés, plus il y aura d'usages variés. И исходя из этого, мы можем предполагать, что чем больше будет фотофункций в телефоне и фотоаппаратов на рынке, тем больше будет новых видов использования, которые будет изобретать человечество. Et on voit bien qu'au niveau des pratiques, les choses changent énormément, puisque aujourd'hui, par exemple, on parle de youtubeurs, autrement dit, des gens qui de manière professionnelle font des films pour les poster sur YouTube. И да, и мы видим, как эта ситуация меняется с появлением так называемых ютуберов, то есть людей, которые снимают видео исключительно для того, чтобы размещать в своих видеоблогах. Et quand on a 3 millions de vues sur YouTube, ça veut dire que c'est un nouveau modèle économique et que c'est un nouveau métier. И предполагается, что это фактически новая экономическая модель и новый вид использования одновременно, потому что мы размещаем эти ютубы, и тот, кто получает там 3 миллиона просмотров, фактически получает отдельное мини-медиа с отдельной бизнес-моделью и так далее. Et le moteur de l'innovation, ce sont les usagers et pas les techniciens, les ingénieurs, les firmes. И в этом смысле мотором инноваций становится вот пользователь, отнюдь не изобретатель, конструктор. Voilà pourquoi c'est si intéressant d'étudier à la fois les usages et les pratiques. И в общем-то, именно поэтому я считаю, что изучать практики использования медиа или новых технологий очень интересно. Merci beaucoup. Спасибо.